привет, дорогие друзья. Хай, с вами Магай. В принципе, с вами вот. Смотрите, вот мы разжигаем костер. Семен, доски полей розжигом. Горит пламя. Офигеть, для вас, наверное, будет Всё. не то. Испугался. Вот просто посмотрите. Вот мои друзья. Вот. И вот. В принципе, классно. Если вот так вот приблизи. Ух, ё-моё, чуть не бросил. Я чуть реально не бросил. Чего стоишь? Не знаю, как вам, но графика плохая. Сейчас, погодите. Сейчас. Ну, И насыпать ее на доску. Где? Стоп. Они питаются от солнца. Я просто сяду на качели. Да. Качки. Ну и в принципе, ребята, я на даче. Вон там. Ой. Вот мое лицо. Хай, с вами Магай, в принципе. Нет, вот. Ладно, думаю, на это все. У меня время очень быстро длится. А я синица. Ну, классно. Ладно, ребят, я, наверное, этот ролик сделаю в негативе. Я просто вот так вот закрою. Окей. Всем, ребята, пакет.